Я хочу, знаешь, что показать? Что тут, во-первых, лазер бьет очень красиво. То, что хочу показать я, нельзя все смотреть. Ну, ладно, уж не будем. И вот как лежит уровень. Я покажу? Не надо. Не надо? Это как с этого? И так видно, да, все. Он, видишь, он ручной формовки, старинный. Да. Будет красиво? Будет очень круто. Мне тоже. Когда он Мне до кажется, будет до здорово. конца вставите, крепко вставите до конца, он будет еще лучше. Вот, до конца вставить.